подвалы. Офигеть, смотри! Ой, бля. Смотри в эту сторону. Ой, бля. Ни хрена себе. Ураган, да? Подожди, закрывай дверь, чтобы не ее дуло. Да, прям закрывай, я открою. Передал? Смотри, пересмотри, что происходит. Смотри. А вот ту сторону посмотри. Леш, мне на машину надо смотреть, чтобы дерево не упало. Да блядь. не упадет, мне кажется. Ну там передавали, типа, что будут сильные порывы ветра, но это, мне кажется, максимально, не бойся. Мне кажется, не упадет. Смотри, там дальше просто дождь пойдет. Не должно. Максимально начнет успокоиться ограда. А так, если они под деревом, град не должен. Открой окно, не открывай сильно. Что, машину перегонить? Ну, можешь сюда. Нет?